40-летняя казахстанская исполнительница Ерке Исмахан, ожидающая третьего малыша, призналась, что не чувствует разницу в возрасте с молодым мужем. Отметим, что Рейм моложе Ерке на 12 лет. Поклонница спросила певицу, как можно принять любимого человека, если он гораздо старше тебя. А зачем вы через силу будете принимать его? Ваши слова «как принять его» сами говорят о том, что у вас нет любви. Оставьте, не обманывайте ни себя, ни того человека. Любовь — это отдельный мир. Волшебное чувство, которое не смотрит ни на возраст, ни на национальность, ни на вес. Когда вы почувствуете это, то не будете задаваться вопросом, как принять этого человека. «Сердце стучит, и все, ты летаешь», — ответила Ерке. Фанатки также поинтересовались, как можно уломать такого парня, как Рейм. Не смогу ответить на этот вопрос. Я не уламываю кого-то. Да и слово какое-то не очень. У нас было так, Рейм влюбился, выразил свои чувства. Завоевал своим мужским характером. У меня была искра, но я, как и полагается девушке, нежилась, кокетничала, упрямилась. В конце концов, мы оба окунулись в великое чувство. А после поженились, рассказала певица. Она также посоветовала девушкам больше внимания уделять себе. Ваш человек появится сам. Аллах подарит его вам, написала она.